мне так хотелось петь на большой сцене, вот прям ужас как хотелось. То она может там реализовать свои какие-то мечты, которые она не может воплотить где-то в жизнь? У меня три брата и одна сестра. Катюша, mm -hmm. она старшая, ей приходится выполнять роль мамы. Ты очень это дитина. Браво! слезы счастья, я сподеваюсь. Я думаю, поддержка семьи очень помогла Кате. И она пела всем своим братьям и сестричке. Будешь петь народную украинскую песню, которая называется «Ой, ходит сон коло викон». Поехали. Это колыбельная. Я думала о своей семье, о своих братьях, сестрах. Они очень скучают по мне. Мне хочется именно показать мой дом, вот эту всю обстановку, теплую, домашнюю. Напугай. Она все время работает контрастами. И опять наезжай. Это очень сложная задача для ребенка. Она никогда этого не делала. Больше всего я переживаю не передать чувства в песне. Не страдай. Этого быть не должно. Знаешь, состояние, как будто бы ты лечишь души людей. Я очень боюсь, чтобы не расплакаться на сцене. Я переживаю, чтобы вот это волнение не сказалось на результате ее выступления. Я хочу спеть эту колыбельную для своих братиков и сестрички. Я очень хочу, чтобы они мной гордились. Эти мороки мокрые. Все будет круто. Все будет круто. Да. Давай, Катюха! О! И да я тебя

Красиво ми Катю, твій виступ змусив колотатися. Наши сердца. Это было очень проникково. Спасибо. Спасибо тебе за выбор культовейшей просто песни. Невероятно нежные невероятно красивая. У тебя было очень проникновенное исполнение на пьяно было все очень хорошо, когда ты пела тихонько, все было очень точно. Мне немножечко не хватило на форты, на вот этих громких нотках голосовой опоры. Она геніально співала, я що В цілому, виступлення було дуже сильне. Я бачу, як ти ростеш. Скільки труда ти вкладаєш. Є дуже велика різниця порівняно з попереднім виступленням. Я дуже надіюся, що ти будеш продовжувати нас дивувати. Дякую. Дякую. Часто кажучи, Катя так тремтить, і мені здається, тому що боїться оцінок. Я впевнена, що вони не будуть низкими. Зараз побачимо. Оце оціночки. Шановні судді, ми готові почути ваші бали. Я вщеню не нервничаю. Слухайте, якщо Колискова має прозвучати на всі 100%, то я мав заснути, правильно? Я зачарований був твоїм співом і як не дивно спати, я зовсім не хотів. 9,5 твоя оцінка. Дякую. Спасіба! <Öylelifting> Чуть не додорвал голос. Катюша, мне показалось, немножко вначале ты нервничала, да? Как будто бы дрожал голос. Чуть-чуть, да. <класс> я ставлю тебе оценку. 10, 10, 10, 10. 10. 10. 10. 10. 00 :00 :00 :00. 10. Ну, не тени, пожалуйста. Девять а. с <класс> <класс> Дякую. Круто! -у -у! Спасибо огромное. Гарни результаты, Катя. Шикарно, шикарно. Я рада, что зрителю, видимо, не были так страшны те недочеты, которые знаем только мы с тобой. Да? Чисто вокальные, технические. И, наверное, это самое главное. Поэтому я решила поставить тебе 9 баллов. Спасибо. И надеюсь, что в следующий раз ты более смелой выйдешь на сцену. Нормально! Ребята, отличное атнечого! Отличное. Дивимося на екран. І середній бал. Каті бойко з команди Дантеса. 9,3 балів. Це гарний результат. Так. Да. Давайте всі п'ятерки. Пам-пам-пам. Твій тренер може тобою пишатися. І ти можеш собою пишатися, тому що, попри нерви, ти зробила все. Максимум. Ти молодець. Так. Да. Отпускайте ко мне мою девочку. Бежи. Это была Катя Бойко с команды Дантеса. Катюша! Ты просто умница. Ты нереальный ребенок. Обнимайте быстро Катю. Как ты? Чего ты плачешь, Катюша? Не знаю. Не знаешь? А ты понимаешь, что ты просто принесла команде со старта уже огромную большую оценку. Ты понимаешь?